Приветствую вас на канале Книги, Истории, Факты. В этом видео я хочу рассказать 50 тайн мира, которые все еще не разгаданы. Из этого видео вы узнаете следующее. Почему китайское правительство никогда не позволяло приезжим посещать деревню Янси? Что происходит в таинственном лесу Хоя-Бачу? Что случалось с людьми, которые проводили ночь в гигантских котлах долины смерти в Якутии? Почему этот участок земли, расположенный в Мексике, называется зоной тишины? Какую загадку скрывает памятник пастуху? Еще одна загадка острова Пасхи – это не головы. Какую надежду подарил ученым фестский диск? Чем заинтересовала ФБР женщина, которой американцы дали прозвище «Леди Бабушка»? Прошу вас подписаться, а также нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. А если это видео вам понравится, прошу поставить лайк. Обращаю ваше внимание, что, как и всегда, в конце видео вас ждет очень интересный бонусный факт для всех досмотревших этот ролик до конца, который вам наверняка неизвестен. И помните, на канале Книги, Истории, Факты вы найдете самые интересные и правдивые факты на совершенно разные темы. Остерегайтесь подделок. Кроме того, несколько самых интересных, популярных, полезных и остроумных комментариев по теме этого видео мы обязательно разместим в заключении следующего ролика с указанием авторов комментариев. А в заключении этого видео мы разместим такие комментарии, которые зрители оставляли к предыдущему нашему ролику. В нашем мире очень много самых разных тайн и загадок, необъяснимые природные явления, странные артефакты, необъяснимые события, таинственные пропажи людей и многое другое. Всех их объединяет одно – слишком много вопросов, ответы на которые пока не найдены. На нашем канале Книги, Истории, Факты уже есть несколько видео с тайнами мира, ссылки на них вы сможете найти в описании, но загадочных явлений в мире так много, что мы решили подготовить для вас еще один ролик с 50 тайнами мира, которые все еще не разгаданы. 1. Китайская деревня карликов. Сами по себе деревни не странные. Китайские деревни тоже не странные. В этой стране много отдаленных деревень, но одна выделяется среди остальных. Ученые и специалисты крайне интересуются жителями деревни Янси в провинции Сычуань. В чем причина? Мало того, что в этой деревне всего 80 жителей, так почти половина из них карлики. По словам тех, кто живет в Янси, более 60 лет назад деревню поразила таинственная болезнь. Больше всего от нее пострадали маленькие дети в возрасте от 5 до 7 лет, которых болезнь заставила перестать расти. Сейчас эксперты знают, что замедление роста обычно наблюдается у одного из 20 тысяч человек, поэтому то, что произошло в Янси, очень необычно. Особенно учитывая тот факт, что исторические наблюдения карликов подтверждают, что несколько сотен из них жили в регионе Сычуань в один момент. Как будто таинственной болезни было недостаточно, некоторые из заболевших детей стали страдать от различных проблем. Став взрослыми, некоторые из них родили детей, которые также выросли только до 1 метра. Китайское правительство никогда не позволяло приезжим посещать эту деревню, сделав ее еще более таинственной и легендарной. Говорилось, что жители деревни чувствовали, что в их дома вторгаются темные силы, и начали верить, что их прокляли предки за то, что они неправильно совершали обряд похорон. Другие считают, что источником проблемы были черепахи. Некоторые жители деревни готовили и ели черных черепах, а вскоре после этого деревню поразила странная болезнь. Спустя все эти годы, похоже, проклятие рассеялось. Молодое поколение уже не подвержено болезни. 2. Дороти Иди Омсети. В детстве Дороти Иди была совершенно обычным ребенком. Весь день она бегала, играла и смеялась, и была сокровищем для своих любящих родителей. А потом случилось немыслимое. Однажды утром Дороти сбегала вниз по лестнице своего дома, расположенного недалеко от Лондона, когда поскользнулась и упала. Падение было настолько сильным, что 3-летнего ребенка объявили погибшим на месте.
Но тут произошло нечто совершенно неожиданное. Дороти очнулась. Еще на 4 года ее родители вернули себе свою прекрасную дочь. Однако в 1908 году все изменилось. Во время очередной экскурсии в Британский музей родители Дороти впервые заметили, что девочка ведет себя странно. Как только они добрались до египетской части музея, Дороти остолбенела. Она не могла насытиться артефактами и долго стояла рядом с лежащей под стеклом мумией, отказываясь идти домой с родителями. Ее родители даже видели, как она бегала вокруг статуи и целовала им ноги. После этого случая ситуация только ухудшилась. Дороти впала в депрессию и все время разглядывала картинки древнего Египта, настаивая на том, что это ее родная страна и ей нужно туда вернуться. Однажды ее особенно взволновала фотография храм Сети I в Абидосе. Она бросилась к отцу и закричала, что это место – ее бывший дом. До того, как Дороти нашла фотографию храма, ей снились сны, в которых она видела здания и растительность древнего Египта. Ее интерес и любовь к Египту многократно выросли, и она присоединилась к учебным группам, чтобы узнать больше о реинкарнации и духе. В конце концов она вышла замуж за египтянина, переехала в Каир и родила ребенка, которого назвала Сети. Сама она теперь называла себя Сети. Брак продлился недолго. Ее привычка впадать в транс и по ночам рисовать непонятные иероглифы совершенно выводила ее мужа из себя. Ее труд в конечном итоге занял около 70 страниц, и в нем подробно описывалась жизнь в Древнем Египте. В нем говорилось, что она была жрицей в храме Ком-эль-Султан и в возрасте 14 лет родила ребенка от фараона Сети. Однако она нарушила обет жрицы, потеряв девственность, и ушла из жизни, чтобы фараона не наказали за это преступление. Иероглифы также описывали духовные встречи с Сети и планы воссоединиться с ним в египетском подземном мире. Эта фантастическая история воспринималась многими как бред сумасшедшего вплоть до того дня, когда Сети помогла археологам определить точное местоположение храмового сада. Она также привела их к неоткрытому туннелю в северной части храма. Сети умерла в 1981 году, прожив остаток своих дней в храме Абидоса. Никто не смог предложить никакого рационального объяснения ее воспоминаниям, снам и знаниям о Египте, и многие скептики задаются вопросом, действительно ли Дороти Иди была реинкарнацией древней египетской жрицы Сети. 3. Отпечаток руки Фрэнсиса Левая. Фрэнсис Левай в 1920-х годах был отличным пожарным, он любил свою работу, и его коллеги любили его. Он был приятным человеком, часто улыбался и всегда был готов протянуть руку помощи. 18 апреля 1924 года коллеги Фрэнсиса заметили перемену в его поведении. Внезапно он превратился в неулыбчивого ворчливого парня, который мыл большое окно в чикагской пожарной части, ни на кого не глядя и не разговаривая. Через несколько минут Левай вдруг объявил, что у него появилось странное чувство, что в этот день он умрет. В этот самый момент зазвонил телефон и нарушил тяжелую атмосферу, вызванную словами пожарного. Довольно далеко от пожарной части бушевал пожар, и нельзя было терять ни минуты. Всего через несколько минут Фрэнсис Левай и его товарищи пожарные были на месте происшествия. Они оценивали ситуацию и помогали тем, кто оказался в огненной ловушке на верхних этажах. Все, казалось бы, шло к тому, что все, находившиеся в здании, будут спасены. Но внезапно пламя охватило нижнюю часть здания, и крыша обвалилась. Как только это произошло, стены рухнули, придавив многих людей под обломками, в том числе и Левая. Мрачное предчувствие Левая сбылось. В тот день он лишился жизни, спасая других людей. Уже на следующий день, пытаясь примириться с потерей Левая, его коллеги сидели в пожарной части, вспоминая события прошедшего дня. Вдруг в одном из окон они заметили нечто странное. Это было похоже на смазанный отпечаток руки на стекле. Как ни странно, это было то самое окно, которое Фрэнсис Левай мыл накануне. Пожарные снова вымыли окно, но отпечаток упрямо не желал исчезать. В
В течение многих лет отпечаток руки оставался на окне, несмотря на то, что его пытались удалить с помощью бытовой химии. Странную тайну так и не разгадали до того, как все закончилось в 1944 году, когда газетчик бросил в окно газету, отчего стекло разбилось на осколки. По странному стечению обстоятельств, это произошло ровно спустя 20 лет после той трагедии, 18 апреля 1944 года. 4. Жанет де Палма. В 1972 году к задней двери дома своего хозяина один пес принес нечто странное. На вершине скалы в Спрингфилде, штат Нью-Джерси, он по запаху нашел почти полностью разложившееся человеческое предплечье и притащил своему хозяину, который с ужасом понял, что это такое. Мужчина сообщил об этом в полицию, и после непродолжительных поисков обнаружили останки тела. Они принадлежали Жанет де Палма, девочке-подростку, которая пропала 6 недель назад. Полицейские нашли не только ее разложившееся тело, но и странные предметы. Поползли слухи, что девушку принесли в жертву на местном шабаше ведьм. Другие считали, что ее убили сатанисты, совершая ритуал. Однако самым странным в этом убийстве было то, что никто не хотел о нем говорить, когда планировалось писать статью. Даже спустя 30 лет люди, которые жили в этом районе, отказывались комментировать или высказывать свое мнение о том, что, по их мнению, произошло. Ни один из опрошенных не пожелал назвать свое настоящее имя, и это касалось даже местного полицейского управления. Зацепки в деле появились неожиданно. Люди стали присылать анонимные письма, не указывая имен и адресов. В одном из писем говорилось, что вокруг тела Жанет были сложены бревна, и что автор письма не мог назвать своего имени, по многим причинам, которые он тоже не мог назвать. Другой анонимный автор написал, что он или она знал о шабаше ведьм в этом районе, на котором на Хэллоуин планировалось принести в жертву ребенка. Еще в одном письме говорилось, что мама писавшего знала де Палма, и что в 1972 году они были примерно одного возраста. В этом же письме также упоминалось, что после убийства на деревьях были развешаны мертвые животные. Во всех письмах упоминались ведьмы или сатанизм. В одном говорилось, что де Палма была очень религиозной девушкой, которая не хотела связываться с сатанинскими практиками. Однако писавший отмечал, что по мере взросления Жанет де Палма стала становиться немного дикой. В течение примерно 2 недель после того, как ее тело было найдено, убийство Жанет де Палма оставалось сенсацией, а затем его окутала абсолютная тишина. Ее убийцу так и не нашли. 5. Село Калачи. Что-то странное творится с жителями села Калачи в Казахстане. Они просто не могут держать глаза открытыми. Каждый день несколько деревенских жителей просто засыпают средь бела дня и спят не меньше пары часов. Некоторые из них сообщили, что проснулись только через несколько дней. Нет никакой явной причины для этих сонных казусов, а более 100 жителей заснули по необъяснимой причине, хотя уже несколько лет они не уставали. В сентябре 2014 года несколько детей, посещавших школу в первый день нового учебного года, также заснули без всякой видимой причины. Медицинские эксперты были не в состоянии найти проверенное объяснение, а тем более лечение или способ профилактики. Естественно, некоторые из тех, кто страдает от этого состояния, боятся, что они могут умереть во сне. Некоторые из спящих сообщили о странных ощущениях после пробуждения, таких как потеря памяти, головокружение и сильная тошнота. В числе других симптомов были галлюцинации. В дополнение ко всему этому, врачи обнаружили, что некоторые люди, страдающие от этого недуга, страдают также и от других проблем со здоровьем, таких как дисфункция мозга и даже инсульты. Постоянно спящие деревенские жители оказали негативное влияние на экономику. Люди не только не работают, но и стремятся покинуть это место. В этом месте измерили уровень радиации, но он оказался в норме. Продолжающееся расследование пока не обнаружило причины, почему эта странная болезнь поразила маленькую деревню. В 2015 году ученые
обнаружили в воздухе высокую концентрацию угарного газа. Хотя вывод еще не окончательный, это может дать еще один ключ к разгадке этой тайны. 6. Джо Жирарделли. В начале 1800-х годов Джо Жирарделли обнаружила совершенно новый подход к огню. Она могла спокойно глотать раскаленные предметы, не испытывая при этом боли и не получая никакого вреда. Те, кто видел ее выступление, были поражены. Жирарделли полоскала рот азотной кислотой, не обжигая десны до ран. Чтобы доказать, что у нее во рту действительно была кислота, а не какая-то безвредная жидкость, она выплевывала кислоту на железо, где она тут же начинала разъедать металл. Жирарделли также, если можно так сказать, развлекалась с кипящим маслом, заполняя им рот, а затем выплевывая его и провоцируя небольшой пожар, когда масло капало на дерево. Джо Жирарделли на этом не остановилась. Она хотела идти дальше, и поэтому стала использовать горячий воск и расплавленный свинец. Она нагревала металлические предметы, такие как лопаты, над открытым огнем, а затем прижимала их к своей коже. Она даже прижимала язык к некоторым из них. Во всех случаях ее плоть совершенно не страдала. О ней говорили по всей Англии, и никто так и не смог понять, как она это делала. Даже скептики не смогли доказать, что с ее стороны это был обман. Нет никаких записей о жизни Джо после того, как она переехала из Англии, и ее удивительные фокусы так и остаются загадкой. 7. Ле Лайон. В одном лесу в Западной Швейцарии происходит что-то жуткое. В этом лесу обитает странный мужчина в военной форме с противогазом. Вот уже более 10 лет местные жители, живущие рядом с этим лесом, сообщают, что каждый день видят, как этот мужчина идет одним и тем же путем. Они прозвали его Ле Лайон и боятся его. Он не разговаривает, а когда встречает кого-то, просто смотрит на него и молча уходит. Фотограф, который пытался сфотографировать таинственного мужчину, сообщил, что ростом он был почти 2 метра. Дети слишком боятся играть в этом лесу, хотя мужчина, похоже, ничем им не угрожает. Однажды люди увидели, как он медленно идет по лесной тропинке, неся в руках что-то, похожее на цветы. По словам местных властей, никаким образом нельзя заставить этого мужчину покинуть лес, поскольку он не нарушает границы и не делает ничего дурного. В один момент его одежду нашли в лесу с запиской о том, что он уезжает, потому что, цитата, «риск охоты на зверя был слишком велик», конец цитаты. Неизвестно, где живет этот мужчина, почему он носит противогаз и почему не разговаривает. Несколько теорий предполагают, что он может быть психически неуравновешенным или иметь кожное заболевание, которое заставило его прятаться от других людей. Но пока кто-нибудь не заставит его снять противогаз или хотя бы что-нибудь сказать, этот человек останется загадкой. 8. Хоя-Бачу. Многие считают, что этот лес просто кишит призраками. В лесу Хоя-Бачу в Трансильвании происходит множество необъяснимых и жутких историй. Ужас этого места усиливают согнутые и скрученные деревья, делающие лес похожим на место из фильмов ужасов. Несколько посетителей вернулись из леса в ужасе, утверждая, что на их телах без видимой причины появились ожоги и сыпь. Некоторые даже утверждают, что во время прогулок между скрученными деревьями на несколько часов потерялись во времени. Они не могут объяснить, почему не могут вспомнить, что произошло в течение этих часов. Многие люди искренне убеждены, что по лесу бродят призраки, а местные жители категорически отказываются туда ходить. Тем более, что стали множиться слухи о парящих головах и голосах, исходящих из темноты. Все, похоже, началось еще в 1968 году, когда Александр Усифт сфотографировал в лесу то, что многие продолжают считать НЛО. Еще одна история повествует о пастухе, который отправился в лес с 200 овцами, после чего больше никто их не видел и не слышал. Охота за призраками не дала никаких подсказок относительно того, что может стоять за этими странными событиями, но эксперты в области паранормальных явлений не скидывают со счетов и призраков. 9. Космические радиовсплески.
С момента их открытия в 2007 году космические радиовсплески или блицары восхищали ученых по всему миру. 9 блицаров, которые изучали в течение многих лет, прошедших с момента их открытия, были взяты из исторических данных. В январе 2015 года ученые объявили, что они идентифицировали блицар в режиме реального времени. Это означает, что любое событие, вызывающее радиовсплеск, происходит в момент, когда его обнаруживают ученые. Неизвестно, что вызывает эти радиовсплески, и специалисты предположили, что подобное происходит из-за коллапса нейтронных звезд или вспышек сверхновых. Всплеск длится 1 миллисекунду, и за это ничтожное время он создает такое же количество энергии, какое Солнце создало бы в течение 1 миллиона лет. Эмили Петров, исследователь из Австралии, заявила, что эти блицары находятся на расстоянии более 5 миллиардов световых лет от Земли, а в реальном времени блицар был замечен вблизи созвездия Водолея. Она отметила, что вместе со своей командой продолжит искать блицары, чтобы собрать побольше информации и когда-нибудь раскрыть тайну их происхождения. 10. Букит Тимох. Во время Второй мировой войны японские солдаты, дислоцированные в Сингапуре, увидели там странную версию снежного человека. Многие сообщали, что в тропическом лесу Букит Тимох видели похожее на примата существо, покрытое серой шерстью, рост которого достигал 2 метров. Число наблюдений достигло своего пика во время войны, но есть также несколько современных случаев наблюдений, о которых иногда сообщают. Сегодня район Букит Тимох является природным заповедником с биологическим разнообразием, в котором не так давно жили разные виды животных, в том числе тигры. Хотя до сих пор остается загадкой, что именно видели здесь солдаты и другие наблюдатели, некоторые люди считают, что они могли перепутать приматов с макаками. Однако, по мнению большинства экспертов, это маловероятно, поскольку макаки в Сингапуре похожи на тех, которые обитают в Японии, и солдаты должны были бы их узнать. Последние наблюдения относятся к 2007 году, когда посетители заповедника рассказывали истории о том, как обезьяноподобное существо попало под колеса такси, а другое рылось в мусорных баках. 11. Гора Лика, которую обнаружили совсем недавно, настоящий затерянный мир. В Замбезии, в северной части Мозамбика, притаилась гора Лика. Природа в этих местах миллионы лет оставалась нетронутой, поскольку кругом непроходимая чаща. На гору без современной техники забраться невозможно, ведь ее высота примерно 1100 метров над уровнем моря, а отвесные склоны достигают 700 метров. На вершине внутри вулканического кратера разросся тропический лес. Официально гору обозначили лишь в 2012 году, когда ученый из университета Оксфорд-Брукс Джулиан Бейлис при помощи сервиса Google Earth случайно наткнулся на нее. В мае 2018 года группа исследователей отправилась в экспедицию в эти места. Ученые обнаружили неизвестных ранее чешуекрылых, но самой удивительной находкой оказались несколько перевернутых горшков, установленных на вершине горы. Как они там появились, остается загадкой до сих пор. 12. Квадратные облака. Квадратные облака еще не изученное погодное явление. Ученые строят всевозможные предположения по поводу причин возникновения этого феномена, от козней инопланетян до мирового заговора, но однозначного объяснения на данный момент найти так и не удалось. 13. Гигантские котлы долины смерти, Якутия. Илою-Черкичех, так называется это место на языке коренных жителей. В народных легендах говорится, что здесь глубоко в землю врыты некие котлы из неизвестного материала, образующие целую подземную систему. Свидетели утверждают, что внутри этих сооружений тепло даже в самую холодную погоду, а материал стен невозможно ничем деформировать. Однако участь тех, кто оставался здесь ночевать, незавидна. После того, как люди проводили ночь в этих так называемых котлах, их ждала гибель от неизвестного недуга, симптомами напоминавшего лучевую болезнь. Экспедиции 2006 года
удалось обнаружить загадочные круги, которые можно было принять за следы от котла. Однако в 2008 году исследователи уже не заметили ничего подозрительного, кроме странного предмета, найденного в болоте и названного резиновым камнем. Ученые до сих пор не могут точно объяснить, что же все-таки скрывалось в Якутии, а энтузиасты выдвигают множество различных версий, в том числе якобы это могут быть остатки города древней цивилизации или галлюцинации людей под воздействием метана. 14. Шумерский список царей. 8 правителей за 241 200 лет. Шумерский список царей является доказательством того, что шумеры жили около 250 тысяч лет назад. Но не это самое невероятное. Если верить этому артефакту, выходит, что 8 властителей правили 241 200 лет. Как такое может быть? Список царей Шумера и Аккада – это перечень правителей государств, существовавших в Южной Месопотамии. Ученые до сих пор не могут ответить на все вопросы, вызванные этим списком. 15. Загадочные врата богов в Перу. Это сооружение расположено на живописном горном плато Альтиплана, на берегах озера Титикака, и представляет собой 7-метровую дверь, высеченную в скале красного цвета. В середине двери трапециевидное углубление, по форме чем-то напоминающее замочную скважину. Точный возраст и назначение этого объекта неизвестны. Местное поверье гласит, что в эти врата уходили в высшие миры герои древности, а углубление – это отверстие для своеобразного золотого ключа-диска, который хранится у верховного жреца храма Семи Лучей. 16. Таинственный аэропорт Денвер в США. Сколько же тайн вокруг одной из крупнейших воздушных гаваней мира, аэропорта Денвера в США. Шокирующие фрески, напоминающие об ужасах войны. Шатры на крыше. Скульптура коня «Голубой мустанг», которую называют Люцифером, совмещая английское слово «голубой» и имя падшего ангела Люцифер. А после того, как статуя убила своего создателя, кто-то стал именовать ее одним из коней апокалипсиса. Дело в том, что когда скульптор Луис Хименес творил на 10-метровой высоте, на него внезапно обрушился один из фрагментов композиции. Сторонники теории всемирного заговора считают, что весь аэропорт пропитан таинственной символикой, предрекающей приближение нового мирового порядка. 17. Изогнутый лес в Польше – природная аномалия. На западе Польши, в Померании, есть роща, в которой деревья тянутся вверх очень странно, и причину такого роста растений установить не удалось. Около 100 сосен, посаженных в 1930 году, изогнулись под углом 90 градусов. Ученые предполагают, что этого эффекта добивались специально, возможно при помощи техники натяжения, которую используют при создании композиций бонсай. Однако кто и зачем это сделал, неизвестно. 18. Грот ракушек в Великобритании, тайну возникновения которого никто до сих пор не открыл. Грот ракушек – одна из самых загадочных достопримечательностей Великобритании. Вся поверхность пещеры, а это 190 квадратных метров, выложена узорами из 4 600 000 раковин. Этот феномен случайно обнаружили в 1835 году, однако его истинный возраст неизвестен до сих пор. 19. Зона тишины. Это место называется зоной тишины или зона де силенсия. Этот участок Земли, расположенный в Мексике, является одной из самых загадочных аномалий, существующих на Земле. Загадочная зона находится на высоте 2000 метров над уровнем моря. Согласно отчетам, здесь, кажется, ничего не работает должным образом. Ученые не смогли понять, почему останавливаются часы, радио выходит из строя, а компас выходит из-под контроля. Интересно то, что зона тишины совпадает по широте с загадочным Бермудским треугольником и великими пирамидами Гизы. 20. Gravity Hills. Как следует из названия, это место имеет какое-то отношение к гравитации. Магнитный холм расположен в Индии. На самом деле в Индии есть 3 разных магнитных холма, это Кала-Дунгар, также известный как Черный холм,
Тулсишьяма-Роуд и гравитационный холм Ладакх. Место, где если вы решите припарковать свой автомобиль на холме и поставите на нейтральную передачу, машина начнет двигаться вверх, как будто какая-то таинственная сила, которую вы не видите, тянет ее вверх. Это таинственное и жуткое место, где гравитация – это не гравитация. 21. Замок Франгокастела. В замке находится единственный в мире документально подтвержденный мираж времени. Он был построен венецианцами где-то между 1371 и 1374 годами. Целью замка была защита венецианской знати и их земли. Первоначально строители назвали его «Замок Святого Никиты», однако местные жители презрительно окрестили его Франгокастело, что означает «замок франков». Еще в мае 1828 года в замке произошла битва, когда сотни сфакиотов и эпиротов под командованием Хацемихалиса Делианиса, греческого патриота из Эпира, заняли замок, но в конечном итоге были осаждены турками. Интересно, что по прошествии времени даже турки попали в засады. В годовщину битвы на рассвете тени павших солдат маршируют к крепости. Каждый год примерно в мае замок становится домом для сбивающего с толку явления, когда тени вооруженных солдат маршируют от монастыря Агиас-Хараламбас к замку. Это явление заслуживает внимания, и оно было даже задокументировано в ранние часы, когда море тихое и влажность в воздухе высокая. Загадочное событие продолжается около 10 минут. 22. Камень Кочна. Загадка с 5000-летней историей. Камень Кочна – это одна из самых увлекательных и загадочных археологических находок в мире. Ученые до сих пор не могут прийти к единому мнению о том, что же на нем изображено. Эта массивная каменная плита размером 13 на 8 метров была обнаружена в 1887 году преподобным Джеймсом Харви неподалеку от шотландского городка Уэст-Дербантаршир. На камень нанесено изображение более 90 сложных фигур, которые считаются лучшим набором петроглифов в Шотландии, петроглиф выбитые или нарисованные на камне фигуры. Как ни странно это звучит, но в 1965 году археолог Людовик Маклеллан-Манн принял решение закопать плиту обратно в землю. Ученые пошли на этот шаг, чтобы сохранить уникальный камень в целости и сохранности. Жители окрестностей и просто любопытные туристы оставляли на нем надписи, пытались отколоть кусочек на память и без зазрения совести разгуливали по памятнику с историей в 5000 лет. Помимо воздействия вандалов и эрозии, на камне остались линии, нарисованные самим Манном. С их помощью он пытался измерить объект, чтобы понять, может ли камень быть как-то связан с астрономией. В конце концов, Кочна был погребен под метровым слоем дерна и земли. В научной среде до сих пор не утихают споры о том, что же изображено на камне. Карта звездного неба, а может, это ритуальный алтарь, чьи выемки наполнялись вином, молоком или кровью. Кто-то и вовсе считает, что Кочна – это портал между миром живых и мертвых, на котором нарисована инструкция по реинкарнации. Но все-таки большинство ученых сходится во мнении, что замысловатые рисунки спиралей, линии и колец – это особый вид доисторического искусства, образцы которого можно увидеть во многих странах мира. Эксперты относят его к эпохе неолита и раннего бронзового века. Исследователь Александр Маккалум придерживается иной точки зрения. Он предполагает, что камень Кочна – это древняя карта поселений в долине Клайд. Невероятные рисунки напоминают огромные круги на полях, которые так часто приписывают внеземным цивилизациям. Интересно, что подобные плиты были найдены на севере Испании, Мексики, Греции и даже в Индии. Сотни теорий строятся вокруг того, какую зашифрованную информацию содержат эти странные символы. Возможно, это символы племени, обозначение границ или рисунки космических объектов. А может, это просто декоративные формы, которые напоминают картины абстракционистов 20 века. В 2016 году камень на 3 дня был извлечен из земли. Ученые и эксперты составили цифровую карту Кочна, чтобы попытаться узнать как можно больше об истории и назначении камня, а также о людях,
создавших это произведение около 5000 лет назад. 23. Уффингтонская белая лошадь. На просторах английского графства Оксфордшир можно увидеть как минимум 13 меловых геоглифов в виде лошадей, а по всей Великобритании их насчитывается 24. Однако только одно из этих изображений действительно доисторическое и, видимо, послужило прототипом для всех остальных. Этот геоглиф называется Уффингтонская белая лошадь и датируется ранним бронзовым веком, приблизительно X веком до нашей эры. Фигура лошади сделана посредством глубоких и широких, до 3 метров, траншей, наполненных мелом. Длина геоглифа – 110 метров. Кто создал эту фигуру? С какой целью? Есть гипотеза, что это было изображение лошадиной богини, которому поклонялось жившее в этих местах племя белгов. Согласно другой версии, это кельтское божество Эпона, покровительница лошадей. А некоторые и вовсе считают, что это изображение не лошади, а легендарного дракона, убитого святым Георгием на соседнем драконьем холме. Что это на самом деле, мы уже вряд ли когда-нибудь узнаем. 24. Денежная шахта на острове Аук. Остров Аук – один из островков, расположенных в бухте Махон у западного побережья Новой Шотландии, Канада. Так называемая денежная шахта с якобы спрятанными в ней сокровищами пиратов была обнаружена на острове Аук в XVIII веке, и с тех пор кто только не пытался найти эти сокровища. На стенах шахты непонятные значки, встречаются перекрытия из толстых дубовых бревен, шахта уходит вниз на неизвестную глубину, а самое главное, в какой-то момент ее разрыли так, что в нее начала проникать вода и все затопило. Оказалось, что эта шахта – часть гигантского гидротехнического комплекса, и к ней подведены несколько водоотводных туннелей. Совершенно непонятно, кто все это соорудил и что же там спрятано. Гипотез несколько – это пиратский тайник. Тут могли прятать награбленное Уильям Кит или Эдвард Тич. Или же это хитроумное сооружение было построено для того, чтобы спрятать сокровища французской короны во время революции. Еще одна теория связывает сокровища денежной шахты с испанцами, потерпевшими кораблекрушение. Или, чаще всего, с английскими войсками во время войны за независимость США. По этой теории, некое судно везло жалование для войск, но вынуждено было спрятать золото, чтобы оно не попало в руки врага. В пользу этой теории говорит то, что стиль постройки напоминает французские гидротехнические постройки того времени, и, следовательно, в денежной шахте лежит казна крепости Луисбург, вывезенная перед самым ее захватом англичанами во время англо-французской войны за канадские территории. Однако какая из этих теорий верна, точно никто не знает. 25. Король Артур. Это один из неразгаданных героев, король Артур со своим знаменитым мечом Экскалибуром. Кто-то считает, что это просто сказки, а кто-то уверен, что такой король действительно был. Средневековые легенды гласят, король Артур в XI веке объединил Англию и защитил бритов от завоевателей саксов. В самых ранних рассказах говорится о том, что Артур – это сын Утера Пендрагона и воспитанник волшебника Мерлина. Он вытаскивает мистический меч Экскалибур из камня и становится полноправным королем Англии. Он правит вместе с женой Гиневрой, а его резиденция – красивейший Камелот. Далее идет повествование о смертельной схватке с врагом, гибели Артура и захоронении его на острове Авалон. Многие исследователи тщательно изучали легенды и рылись в архивах в попытках хоть немного пролить свет на эту историю и установить реальную личность короля Артура. Есть гипотеза о том, что миф о короле Артуре мог быть основан на жизни реальных военачальников того времени. Чаще всего в этой связи называют римского командующего Луция Артория Каста. Но есть и предположение о том, что нужно искать настоящего короля Артура и место его захоронения. 26. Робин Гуд. Все знают историю Робина Гуда. Он был легендарным жуликом с золотым сердцем, который крал у богатых и отдавал бедным. О нем написано много книг, о нем снята куча фильмов. Однако мы не знаем, существовал ли этот человек на самом деле. Легенда говорит,
что он жил во времена правления Плантагенетов и был союзником Ричарда Львиное Сердце, короля Англии, и врагом жадного брата короля, принца Джона. Король Ричард управлял Англией в течение 10 лет с 1189 по 1199, а Джон с 1199 по 1216. Большинство историй про Робина Гуда происходит во время Третьего крестового похода с 1189 по 1192, когда Англией также управлял принц Джон, в то время как Ричард был в походе. Однако фактические данные, найденные многочисленными исследователями, показывают, что скорее всего в действительности подвиги Робина Гуда – это подвиги целого ряда различных героев того времени, объединившиеся в одну большую легенду. Мы уже никогда не узнаем, жил ли Робин Гуд на самом деле или нет. Но это в любом случае замечательная таинственная история. 27. Ледяная девушка. 20 декабря 1980 года в американском штате Миннесота 19-летняя Джин Хиллиард попала в снежную бурю, сбилась с пути и замерзла в сугробе, на улице было 30 градусов мороза. Ее нашли на утро, отвезли в больницу, где врачи констатировали, что тело Хиллиард замерзло, оно было твердым. Кроме того, лицо девушки было белым как снег, глазные яблоки также застыли. Температура тела была такой низкой, что термометр ее не показывал. Это было настолько серьезное обморожение плюс оледенение, что надежды уже никто не испытывал, однако семья попросила разрешения помолиться и устроила молитвенную цепочку. Каково же было удивление родственников, когда через 2 часа девушка начала трястись в конвульсиях, а затем и вовсе пришла в сознание. Врачи были уверены, что ее мозг пострадал, а конечности придется ампутировать, однако ее тело как будто излечивало себя само, чернота с конечностей постепенно ушла, работоспособность мозга полностью восстановилась. Хиллиард провела в больнице 49 дней и вышла оттуда абсолютно здоровой. 28. Принцы в башне. В 1483 году король Англии Эдуард IV умер, оставив своих сыновей, 12-летнего принца Эдварда V и 9-летнего Ричарда Шрусбери, герцога Йоркского, в качестве наследников трона. Эти 2 принца находились на попечении их дяди, лорда-протектора принца Ричарда, герцога Глостерского. В качестве меры предосторожности Ричард изолировал принцев в лондонском Тауэре, предположительно, чтобы подготовиться к коронации Эдварда. Однако вместо этого дядя мальчиков сам взошел на трон, как Ричард III, последний из Плантагенетов. 2 принцев больше никто не видел. А в 17 веке недалеко от Белой башни был найден ящик, в котором лежали 2 маленьких человеческих скелета, и появились предположения, что это останки принцев. Многие полагают, что Ричард III в итоге приказал их убить. Но правда это или нет, мы уже вряд ли узнаем. 29. Лодка на острове Буве. Остров Буве – это маленький участок земли площадью 49 квадратных километров в Южной Атлантике, покрытый льдом и абсолютно необитаемый. Это самая изолированная точка на нашей планете. В апреле 1964 года южноафриканские корабли приплыли сюда с экспедицией и в маленькой островной лагуне, окруженной скалами, нашли странную аномалию – небольшую шлюпку с 2 веслами. У лодки не было опознавательных знаков. Не было никаких признаков, что на борту были люди. Поиск не выявил никаких признаков пребывания людей на острове, никаких останков и следов. Откуда эта лодка там взялась? Что произошло с теми, кто на ней приплыл? Было много гипотез, но ни одна не подтвердилась. 30. Загадочная надпись из Шукбора. На территории Шукбора-Холла, Стаффордшир, Англия, есть памятник XVIII века, более известный как памятник пастуху. На нем находится рельеф, изображающий копию картины Николя Пуссена, под которой надпись из 10 букв. Текст надписи, вероятнее всего, зашифрован. В чем ее смысл? И почему надпись была вырезана на памятнике? Памятник пастуху был заказан членом британского парламента Томасом Ансоном
и изготовлен между 1748 и 1763 годами фламандским скульптором Питером Ши. Памятник состоит из рельефа и картины, копии с картины Николя Пуссена «Пастухи Аркадии». На картине изображены 4 человека, 3 пастуха и женщина. Пастухи указывают на могилу, на которой высечена латинская надпись «Et in Arcadia ego, я даже в Аркадии». Если подойти ближе к памятнику, то можно разглядеть вполне читаемые буквы D, OUSVAVV, M. Это и есть код, который пытаются разгадать уже 250 лет. Загадочный текст давно уже приковал к себе внимание исследователей. Считается, что он зашифрован и настолько загадочен, что даже стал идеей бестселлера «Святая кровь» и «Святой Грааль» Майкла Бейджента, Ричарда Ли и Генри Линкольна. Упоминается о надписи и в историческом триллере Дэна Брауна «Код да Винчи». В этих книгах излагается версия о том, что художник Николя Пуссен был членом тайного общества приората Сиона, средневекового монашеского ордена, преемника ордена тамплиеров, а его картина «Пастухи Аркадии» содержит тайное послание большого значения, в котором зашифровано месторасположение Святого Грааля. Книги возродили интерес к поиску Святого Грааля. В 2004 году на этой волне Ричард Кэмп, в то время генеральный директор Шагбора Эстейт, начал рекламную кампанию с участием музея Блечли Парк и 2 бывших сотрудников Блечли Парка, Шилы и Оливера Лоун. Суть проекта была в том, что между памятником и Святым Граалем существует тесная связь в виде ссылки, оставленной на памятнике. Таким образом, Кэмп пытался вызвать больше интерес к памятнику и привлечь туристов, но особого эффекта кампания не принесла. Разгадать загадочную надпись в свое время попытались Чарльз Дарвин, Чарльз Диккенс и Джосайя Веджвуд. Но значение букв им выяснить не удалось. Поэтому и появилось множество теорий о скрытом смысле, заключенном в начертанных на памятнике буквах. В том числе то, что это акростих, то есть каждая буква означает слово. Давайте узнаем, какие еще были предположения. Это зашифрованное посвящение покойной жене адмирала Джорджа Энсона, и означает оно «Optima uxans optima viduus amentissimus vovit virtutibus», лучшая из жен, лучшая из сестер, самый преданный вдовец посвящает это вашим добродетелям. Это может быть фраза оратор «Юти omnia sant vanitas et vanitas vanitatum», «суета-сует», говорит проповедник, «все суета», Екклезиаст 12.8. Лингвист Кейт Месси интерпретирует буквы как инициализм латинской фразы «Ora iuti omnes sequentur viam et verum», «Я молюсь, чтобы все шли по пути к истинной жизни». Буквы могут говорить об объединении Шугбора и Аверди, Виконтом Энсоном Винейблом, что произошло в то время, когда памятник строился, а Гриф объединился с Аверди и Шурбора Виконтом, Энсоном Винейблом Верноном. Это может быть закодированное число, изображенное римскими буквами, так буквы D и M равно 1515. Представлен 1515 год, а вариации других букв дают 1549 год, год рождения Николя Пуссена. Буква «Аус» произносится как «посев», якобы это ссылка на библейского Иосифа. И еще одна версия, 2 буквы «V» составляют цифру 10, а остальные буквы являются анаграммой благочестивого масона. И все же, одна из самых популярных версий состоит в том, что надпись содержит секреты монастыря Сиона. Пьер Плантар, основатель организации Бахрома, принял девиз, фигурирующий на картине Пуссена и на памятнике «Et in Arcadia ego». Это девиз семьи и приората Сиона. Сторонники данной версии считают, что расшифровка надписи сможет привести к местонахождению Святого Грааля, пока надпись не расшифрована. А те, кто наверняка знал значение букв, давно уже канули в лету. Несмотря на многие теории, сотрудники в усадьбе Шугбора скептически относятся ко всем предложенным решениям. 31. Ронгаронга. На таинственном острове Пасхи, где стоят знаменитые Маай, был обнаружен набор иероглифов, который был назван Ронгаронга. Эти символы никогда не были расшифрованы, хотя они могут содержать подсказки относительно того,
кем и зачем были разбросаны огромные каменные головы по всему острову. 32. Лал Бахадур Шастри. Премьер-министр Индийской республики Лал Бахадур Шастри умер 11 января 1966 года в Ташкенте. Это произошло после банкета, которым успешно завершались переговоры между Индией и Пакистаном. Из-за синеватого оттенка тела покойного сразу же возникло подозрение в отравлении. Дело грозило обернуться серьезным международным скандалом. Расследование проводилось в строгой секретности, и о его результатах до сих пор ничего толком не известно. По официальной версии, Шастри умер от сердечного приступа. 33. Алюминиевый клин из Аюда. В 1974 году группа рабочих в Румынии обнаружила 3 различных объекта при раскопке траншеи на глубине 10 метров. 2 объекта были доисторическими костями слонов возрастом 2,5 миллиона лет. Третий объект ошеломил всех. Это был алюминиевый клин, который был найден вместе с древними костями. Этой находке невозможно найти объяснение, так как алюминий был открыт только в 1808 году, а в промышленных количествах стал производиться только в 1885. Клин до сих пор находится на исследовании. 34. Полтергейст Маккензи. Полтергейст Маккензи – одно из задокументированных паранормальных явлений в мире. Он обосновался на кладбище Грейфрайерс близ Эдинбурга, Шотландия, и связан с именем жестокого адвоката Джорджа Маккензи, который отвечал за содержание узников ковенантерской тюрьмы. За последние 20 лет полтергейст нападал на людей несколько сот раз, оставляя на их телах порезы, синяки и ссадины. Многие, приближаясь к склепу, где лежит тело кровавого Маккензи, падали в обморок. Что там происходит на самом деле? Никто не знает. 35. Генетический диск. Его обнаружение полностью перевернуло представление о знаниях, которыми могли обладать жители Древней Южной Америки. В частности, речь идет о Колумбии. Во время раскопок на территории этой страны-стоянки возрастом около 13-14 тысяч лет были обнаружены уникальные артефакты из прочного черного камня. Исследователи, совершившие открытие, даже не сразу поняли, что именно им удалось отыскать. Уже несколько дней спустя, после осмысления, было выдвинуто предположение, будто в руки археологов попали медицинские инструменты неизвестной цивилизации. Причем степень их исполнения поразила исследователей. Каменный скальпель без труда перерезал кожаный ремень. Конечно же, подобная находка в отложениях возрастом 13-14 тысяч лет – сенсация. Более того, с их помощью можно даже сегодня проводить медицинские операции, такова их степень сохранности и точность исполнения. Но даже такие невероятные артефакты затмила, пожалуй, основная находка на месте раскопок – генетический диск. Все предметы доставили в Вену, Австрия, где ученые Вера Хаммер и Альгунд Эмбум тщательно их изучили. Оказалось, что изделия созданы из редчайшего материала ледита. Это сверхтвердый материал по шкале Моаса 7 баллов, но притом крайне хрупкий из-за слоистости. Удивительно, что медицинские инструменты были созданы таким образом, что не рассыпались за столько тысячелетий. Секрет заключался в том, что изделия раскалялись до 2000 градусов по Цельсию и покрылись сверху тончайшим слоем сверхтвердого стекла. Генетический диск неспроста получил такое название. Он представлял из себя круглую формацию, поделенную на сектора. В каждом из них имелись изображения. Очевидно, на первом барельефе показывали мужчину и женщину. На втором – сперматозоид и яйцеклетку. А далее весь цикл развития эмбриона, вплоть до родов. Это крайне загадочно, так как все ступени развития от клетки до рождения ребенка стали известны не так давно. Находку также обследовал всемирно известный профессор по древностям Рудольф Дистельбергер. По его мнению, такая технология создания инструментов и самого диска стала доступна для нашей цивилизации лишь с появлением алмазного напыления в начале 20 века. Однако каких-то веских причин считать артефакт фальшивкой или новодделом нет. Но если он настоящий, то тогда стоит пересмотреть все представления о знаниях древних жителей Земли.
Впрочем, мировое сообщество не было столь лояльно по отношению к открытию. Среди археологов разных стран разразились споры, которые закончились тем, что светила науки пришли к выводу: невозможно создать такой предмет в джунглях. Для этого необходимы лаборатории и высокотехнологичные приборы. Таким образом, генетический диск и медицинские инструменты были провозглашены подделкой, хотя оснований для этого, кроме недоверия академических ученых, не было. 36. Загадка богатств Гитлера. Список сокровищ, принадлежавших Адольфу Гитлеру, поражает воображение. Оценочная стоимость запаса награбленных золотых слитков, иностранных банкнот и ювелирных изделий достигает 4 миллиардов долларов. Но тайник, в котором хранились эти богатства, опустел вскоре после поражения Германии во Второй мировой войне. В последующие десятилетия отдельные вещи из этой коллекции обнаруживали во многих странах: Португалии, Турции, Испании, Швейцарии и даже Швеции. Сотни авантюристов до сих пор продолжают охотиться за этими сокровищами, но даже через 70 лет никто не знает, куда исчезло все золото Адольфа Гитлера. Некоторые считают, что Гитлер еще в последние месяцы войны перепрятал богатство в Дейчнайдорфе, немецкой коммуне на земле Саксонии. Другие люди уверены, что сокровище покоится на дне австрийского озера Топлиц, а кто-то убежден, что они хранятся раздельно в десятках банков по всему миру. 37. Местонахождение останков Колумба – исторический спор. Великого исследователя первоначально похоронили в испанском Вальядолиде. Через несколько десятилетий его останки были перенесены на остров Испаньола, Карибское море, как он и завещал. Но когда в 1875 году остров перешел во владение французов, испанцы перевезли останки Колумба на Кубу. Там они покоились до 1898 года, Испано-Американской войны, а затем вернулись в Испанию, в Севилью. В 2006 году останки подвергли генетической экспертизе и сравнительному анализу, которые доказали их подлинность. Но не тут-то было. Власти Доминиканской республики отказались признавать результаты этой ДНК-экспертизы. Они по-прежнему пытаются доказать, что останки Колумба захоронены именно в их стране. Забавно, но в 1877 году в одном из перуанских соборов был найден обветшалый ящик с надписью, что в нем находятся останки прославленного Христофора Колумба. 38. Неразгаданная тайна Фестского диска. Минойская цивилизация считается большинством историков начальным звеном в цепи европейских народов. Фестский диск, обнаруженный в 1908 году археологом Луиджи Парнье в небольшом городке Фесте, остров Крит, подарил ученым надежду, что они смогут узнать об этой развитой цивилизации немного больше. Но Фестский диск упорно не желает раскрывать свои тайны. Содержимое диска до сих пор остается неразгаданным. Кто-то считает, что на нем записан гимн или молитва, кто-то уверен, что это календарь. К сожалению, научное сообщество не имеет возможности подтвердить или опровергнуть эти гипотезы. 39. Могила Чингисхана. По легендам, верные последователи Чингисхана погребли тело великого хана в секретном месте, убив сотни воинов и рабов, которые присутствовали на церемонии. 10 тысяч всадников трое суток топтали землю на месте, где было похоронено тело Чингисхана, чтобы уничтожить все следы от могилы, утверждает исторический источник. Некоторые историки считают, что место погребения останков Чингисхана расположено на дне небольшой реки Анон, в последние столетия неоднократно менявшей свое русло. По более правдоподобной версии, великий хан похоронен вблизи от места, где он родился, в Аймаке-Хенти. Когда в 2006 году команда археологов обнаружила развалины третьего дворца Чингисхана за 10 километров к западу от Улан-Батора, многие специалисты предположили, что Чингисхан погребен в его окрестностях. Увы, за 9 лет поисков предполагаемая могила так и не была обнаружена, то есть тайна остается нераскрытой до сих пор. 40. Вифлеемская звезда. Христиане воспринимают появление Вифлеемской звезды как божественное знамение,
не требующее особых объяснений. Но ученые хотят разобраться в этом явлении получше. Кто-то из них склоняется к мнению о том, что это был НЛО. Такой вывод был сделан после анализа священного писания, в котором шла речь о том, что яркий объект наблюдался в небе в любое время суток, и в отличие от других звезд, он не перемещался на запад. Ученые из Оксфорда считают, что Вифлеемская звезда могла быть взрывом сверхновой. Известный астроном Иоганн Кеплер был уверен, что она образовалась при столкновении и последующем слиянии двух планет нашей Солнечной системы. Ну а древние греки полагали, что Вифлеемская звезда являлась просто яркой кометой. В какую версию верить? Выбирайте сами. 41. Олимпийские боги могли быть инопланетянами. Может ли быть так, что несколько тысячелетий назад представители инопланетных цивилизаций посетили Землю и подарили людям технологии, кардинально изменившие ход истории? Если это предположение правдиво, то почему бы нашим далеким предкам и не относиться к ним, как к богам? Некоторые исследователи считают, что все так и было. Наша цивилизация, современные люди, по словам Гесиода, принадлежала к пятой фракции, которую создал Зевс. Мы железная раса, в представителях которой смешивается добро и зло, объясняет Эрих фон Деникен, популярный швейцарский писатель, увлекающийся уфологией. В своей книге под названием «Одиссея богов» он писал, что древнегреческие боги в действительности были вовсе не вымышленными существами, а реальными пришельцами с более развитых планет. Посетив Землю, они подарили человечеству новые технологии. К сожалению, эту версию нельзя ни подтвердить, ни опровергнуть. 42. Какие тайны хранит дорога Бимини? В мае 1968 года в море возле берегов Бимини, Багамы, водолазы обнаружили тысячи громадных плоских известняковых блоков. Все они были аккуратно уложены, образовывая дорогу длиной более 1 километра. Согласитесь, сама природа без человеческого вмешательства не смогла бы создать ничего подобного. Некоторые исследователи верят, что эти блоки – руины древней цивилизации, другие же называют их удивительным природным явлением. Но как тогда можно объяснить пророчество, сделанное великим предсказателем Эдгаром Кейси? В далеком 1938 году он сказал следующее: «Руины затерянной Атлантиды будут найдены в морских глубинах у берегов Бимини». Произойдет это в 1968 либо 1969 году. Предсказание сбылось с удивительной точностью. 43. Леди-бабушка. В документальных кинофильмах и на снимках, связанных с трагической гибелью Джона Кеннеди, среди толпы можно рассмотреть неизвестную женщину, стоящую на обочине дороги, по которой следовал лимузин 35-го президента Соединенных Штатов. Она одета в коричневое пальто, а на ее голове повязан платок. Американцы дали этой женщине прозвище «Леди-бабушка». На некоторых кадрах документального фильма можно заметить, что женщина перед глазами держит небольшую видеокамеру. Почти все люди разбежались, услышав стрельбу, но леди-бабушка осталась на месте и продолжила снимать происходящее. Вскоре она смешалась с толпой и пропала из поля зрения. Поисками этой таинственной женщины впоследствии занялось даже ФБР, но они были безрезультатными. В июне 1970 года некая Беверли Оливер заявила журналистам, что она и есть та самая леди-бабушка. Да вот только в ее рассказе было много пробелов и фактических неточностей, поэтому принимать ее слова за правду никто не стал. Кто эта неизвестная женщина в платке? Куда исчезло снятое ею видео? Ответов на эти вопросы нет до сих пор. 44. Смерть короля Тутанхамона. Далеко не все археологические загадки вызывают так много вопросов, как таинственная мумия мальчика-фараона Тута. Его могила была обнаружена в 1922 году британским ученым-египтологом Говардом Картером, и с тех пор по миру распространяются рассказы и страшилки о проклятии фараона, которое убивает всех и каждого, кто посмел приблизиться к могиле. Однако и это не является причиной столь пристального внимания к захоронению. Археологи все как один сходятся к мысли,
что неожиданная смерть мальчика-короля была неестественной и довольно странной. Исследования показывают, что возможной причиной могли служить вирусы или инфекции, а также травмы, полученные в ходе гонок на колесницах. Отмечается также, что его ранняя смерть могла бы объяснить то состояние, в котором находилась его мать в момент, когда была обнаружена ее гробница. Ученые выяснили, что мумия мальчика загорелась уже после того, как она отправилась в гробницу, и та была запечатана. Эксперты, которые занимались изучением его останков, считают, что льняные бинты, в которые был завернут тут, были пропитаны легко воспламеняющимися маслами, что вполне могли вступить в реакцию с кислородом, тем самым воспламеняя мумию и поджаривая ее при температуре в 200 градусов по Цельсию. Вероятно, основной причиной этого стала ошибка бальзамировщика, поскольку ученые полагают, будто бы Тутанхамона хоронили в безумной спешке. Однако это и порождает целую массу вопросов и теорий. Возможно, гробница на самом деле была построена для кого-то другого, и в ней можно отыскать еще множество скрытых ходов и даже мумифицированных тел. 45. Ковчег Завета. Ковчег Завета – это инкрустированный золотом сундук, который содержал в себе скрижали с 10 заповедями, что соответствует книге Исхода. В древние времена этот сундук хранился в первом храме, еврейском религиозном месте поклонения, что находится на территории Иерусалима. Однако этот храм был разрушен в 587 году до нашей эры Вавилонской армией, которой управлял царь Навуходоносор II. Никто точно не знает, что на самом деле случилось с ковчегом, однако после его исчезновения многие люди отправлялись на его поиски. И по сей день никто не нашел эту святую реликвию, если не считать Индиану Джонса, конечно же. Некоторые исторические источники утверждают, что он отправился в Вавилон после того, как был похищен людьми, правящего в то время царя. Другие утверждают, что ковчег, вероятно, был спрятан и захоронен, чтобы его не отыскали и не отправили в Вавилон. Третья теория и вовсе гласит, что он сам был разрушен вместе с первым храмом. Современные же исследования как бы намекают на то, что он может находиться в одном из эфиопских монастырей. Отметим, что один из древних еврейских текстов, который был недавно переведен историками, гласит, что ковчег явится перед тем, как на земле появится Мессия, сын Давида. 46. Хоббиты. Многие археологические открытия в действительности больше похожи на вымысел, чем на правду. К примеру, открытие в 2003 году хоббитов на отдаленном индонезийском острове Флорес. И дело вовсе не в том, что ученые раскопали реальную версию Шира из «Властелина колец», скорее они нашли миниатюрные кости древнего гоминина, которому дали название Homo floresiensis и прозвище «Хоббит». Первый найденный скелет принадлежал 30-летней женщине, которая имела рост примерно 1,6 метра. Поначалу ученые считали, что, вероятно, она страдала микроцефалией, из-за чего имела маленькую голову и достаточно невысокий, даже карликовый рост. Однако более поздние открытия помогли понять, что хоббит – это скорее отдельный вид, чем мутация. И по сей день место Homo floresiensis в генеалогическом древе современного человека остается загадкой. 47. Исчезновение Сансиндуя. Далеко не каждое археологическое открытие делают люди, обладающие историческим образованием. Так, в 1929 году мужчина, который занимался ремонтом канализационной канавы в китайской провинции Сычуань, обнаружил клад, состоящий из каменных и нефритовых артефактов. Конечно же, данные сокровища сразу оказались в руках частных коллекционеров, и в 1986 году археологи, которые отправились на поиски в эти районы, обнаружили еще 2 клада, в которых присутствовал не только нефрит, но и слоновья кости металлические скульптуры, датируемые бронзовым веком. Однако многие задавались вопросом, кто же создал все эти находки. Археологи предполагают, что они принадлежат культуре Сансиндуй, что исчезла около 3000–2800 лет тому назад. Благодаря этим находкам, историки теперь могут с точностью сказать, что представители этой культуры
населяли город-крепость у берегов Менцзян. Однако причина, по которой они похоронили все свои сокровища в глубоких ямах прежде, чем покинуть город, и по сей день является поводом для жарких споров. В 2014 году группа исследователей из Сан-Франциско предположила, что виной исчезновения всей культуры стало мощное землетрясение, которое произошло около 3000 лет назад и стало причиной, по которой река вышла из берегов и заставила людей в панике переселяться. 48. Ноев ковчег. Многие вещи настолько хороши и таинственны, что люди открывают их снова и снова. И одной из таких и является Ноев ковчег. Эта библейская лодка была открыта многими людьми, которые утверждали, что нашли именно ее. Или же нет, на протяжении веков археологи-любители наперебой говорили о том, что нашли точные свидетельства присутствия ковчега на горе Арарат в Турции, где, если верить Библии, он и причалил. Но многие, более опытные археологи вообще сомневаются, был ли когда-либо построен ковчег Ноя. Сегодня Ноев ковчег наряду с Атлантидой является одной из главных тайн человечества, которая, вероятно, будет, так сказать, разгадываться снова и снова. 49. Дырявый кувшин. Археологи частенько натыкаются на такие находки, как предметы обихода, тарелки, горшки и даже кувшины, однако этот дырявый кувшин озадачил ученых со всего мира. Эта емкость была найдена в яме от бомбы времен Второй мировой войны на территории Лондона. Считается, что ее возраст позволяет относить ее к временам Римской Британии, а это примерно 43-41 года нашей эры. Ученые предполагают, что ее могли использовать в качестве своего рода лампы или же клетки для мелких животных, грызунов или змей. Однако, несмотря на такую простую и логичную версию, многие археологи утверждают, что доподлинное назначение кувшина все еще неизвестно. Этот странный предмет сегодня выставлен в Музее археологии в Онтарио, Канада, где ожидает своего звездного часа, пока кому-нибудь не придет в голову мысль о том, для чего он мог служить и зачем был изобретен. 50. Тайна Кельтского леса, куда исчезли бойцы Грозного батальона. В 1917 году, в Первую мировую войну на территории Бельгии, произошел таинственный случай. Во время подготовки к битве при Пашендейле, крупнейшему сражению войны, проводилось много отвлекающих маневров. Одна из операций, задуманная как диверсия на немецкие позиции в Кельтском лесу, закончилась исчезновением 71 бойца из 10-го батальона австралийских имперских сил. Канцелярские неточности. Официальные документы предоставили противоречивые данные. Немецкие документы не содержали никаких упоминаний о нападении. Некоторые исследователи писали, что солдаты просто вошли в плотную завесу тумана, и больше их никто не видел. В армейских отчетах упоминали 37 без вести пропавших бойцов. Их судьба так и осталась невыясненной, хотя сегодня экскурсоводы рассказывают посетителям, что пропавшие без вести похоронены в братской могиле в лесной глуши. В любом случае, исчезновение такого количества солдат в военное время – необычное дело. Грозный 10-й батальон. Дезертиров в рядах батальона не было. В Первую мировую солдаты 10-го батальона сражались в авангарде австрийских сил при высадке в Галиполи, обороняли бухту Анзак, 2 бойца были награждены крестом королевы Виктории. За героизм, проявленный в окопной войне на Западном фронте, батальон прозвали Грозным. Командующий британскими войсками Дуглас Хейк считал, что силы союзников превосходят 4-ю армию немцев, и принял решение наступать. По мнению генерала, прорыв под Йпром позволял британцам выйти к Северному морю и уничтожить немецкие подводные лодки. Британцам предстояло захватить горные хребты Мессин и Пашендель. История битвы за Мессин известна. 15 месяцев британские саперы копали минные галереи. Туннели общей длиной 7,5 километра шли на глубине от 25 до 50 метров. Заложили 600 тысяч тонн тротила и взорвали утром 7 июня. Для 10 тысяч немцев этот день стал последним. Начальство в Лондоне требовало развить успех
и захватить горный хребет Пашендель. Отличный план. Генерал Хейг знал, что союзники превосходят немцев. Британцы подтянули 16 дивизий, больше 200 танков и 700 самолетов. У немцев было мало самолетов, танков не было. Войска Антанты полмесяца посвятили артподготовке, и в начале августа танки, а за ними и пехота, двинулись на Пашендель. Перед союзниками стояла задача продвинуться на 6 километров. Немцы отошли на возвышенность и освободили пару километров болота невиданной, непроходимой грязищи. С хребта германская артиллерия обстреливала наступавших. Шли дожди, воронки снарядов моментально заполнялись водой. Из-за дождей самолеты оказались бесполезны, танки буксовали в грязи. Чтобы вынести раненого, носилки тащили 6 санитаров по пояс в жидкой грязи. Если раненый падал, он тонул. Битвы за Пашендель растянулись на 5 месяцев. Отвлекающий маневр. Посреди этого кошмара, в начале октября, Хейг задумал отвлекающий маневр. Бойцы австралийского Грозного батальона должны были войти в лес, быстро взорвать блиндажи немцев и выйти по сигналу. Одновременно 2-я австралийская дивизия на северном фланге шла в атаку, прикрывая наступление британцев. Ребята 10-го батальона атаковали на рассвете, чтобы у немцев создалось впечатление, будто через лес проходит основной удар. С рассветом под заградительным огнем 85 бойцов Грозного, в том числе 7 офицеров, под командованием Фрэнка Скотта зашли в Кельтский лес. Газетный успех. В общем, на этом история закончилась. Австралийцев больше не видели. Немцы перегруппировались и сами ушли из леса. Территорию Кельтского леса объявили никому не принадлежащей землей. Газеты написали об успешной атаке и сообщили, что немцев выбили в ходе упорных боев и наступательной операции. Дело в том, что тогда боевые действия в основном проводила Англия. Сотни тысяч солдат захлебывались в грязи, и начальство ждало оптимистичных новостей. Командир батальона указал в отчете, что противник понес тяжелые потери, и только 14 бойцов группы не были ранены. Позже появились свидетельства, что несколько солдат вернулись в расположение австралийцев. Называли 14 или 7 человек. В армейских отчетах сообщили о 37 без вести пропавших. Величайшая тайна. Позже исчезновение группы назвали «великой тайной и полной катастрофой». Имен пропавших не было в списках военнопленных, послевоенная комиссия не обнаружила останков. Немцы вообще не писали о нападении. Сюжет лег в основу нескольких книг. Историки считали, что немцы могли всех убить и похоронить в одной могиле, поэтому тела найти не удалось. Поздние объяснения строились на предположениях и возможных канцелярских ошибках. Якобы кто-то выжил и мог подтвердить, что половина солдат была убита, а без вести пропали только 37. Однако останки так и не удалось найти. Кто-то объяснял пропажу людей мистическими причинами. Поздние версии. Военные историки пытались восстановить ход событий и предложили 2 версии. По первой версии, заградительный огонь со стороны союзников был рассеянным. Немцы укрепили позиции пулеметами и встретили австралийцев огнем. Лейтенант Скотт разделил солдат на 2 группы и одну, 37 человек, повел с фланга, по колено в грязи, по местности, усеянной огромными воронками с водой. Атака была успешной, немцы отступали, но к ним прибыло подкрепление, и в рукопашном бою 2-я группа погибла. 1-я группа не получила сигнал к отступлению и не смогла выйти, под немецким огнем это было невозможно. Выжившие погибли, не получив помощи. Туман войны. По другой версии, загадка объясняется туманом войны. Этот термин означает недостоверные данные или невозможность установить истинную картину в военных условиях. В этой версии немцы не могли преследовать австралийскую группу, так как их сдерживал заградительный огонь. Но и австралийцы не могли отступить за линию немецкого огня. Солдат похоронили с погибшими в ранних боях, никто не искал их тела в болотах и не пытался опознать. Скорее всего, что-то пошло не так, операция сопровождалась большими потерями. Простое объяснение часто бывает верным.
В начале ноября союзники заняли деревеньку Пашендель, потеряв за время операции более 300 тысяч человек. На этом я бы хотел закончить это видео с 50 тайнами мира, которые все еще не разгаданы. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. В Нормандии есть дуб с 2 часовнями. На севере Франции, в деревне Алувиль-Бельфас, растет старейший дуб, в котором размещены 2 часовни. Точный возраст дерева до сих пор неизвестен. Как предполагают местные жители, он ровесник самой Нормандии, то есть существует с 911 года. Нам он интересен тем, что дважды чуть было не погиб в огне, но оба раза, как по божественной воле, избежал этой участи. Сначала дуб хотели жечь в годы французской революции, но Жан-Баптист Баннер уберег его, установив рядом указатель с надписью «Храм разума». А позже в дерево попала молния, однако святыню удалось спасти. Первые свидетельства о дубе появились в 17-18 веках, когда настоятель местного церковного прихода Жак де Ланде, Дю де Труа, поместил образ Богоматери в образовавшуюся в дереве щель, превратив его в часовню. Позже сверху построили вторую часовню и объединили их винтовой лестницей. Вот такими у нас получились 50 тайн мира, которые все еще не разгаданы. На экране вы можете увидеть несколько комментариев из предыдущего ролика. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике, знали ли вы бонусный факт, все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех поддержавших наш канал материально зрителях в это непростое время, их имена вы можете увидеть в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории, Факты, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео, и поддержать любым удобным способом. Ваши комментарии и то, что вы делитесь нашими видео в самых разных социальных сетях и мессенджерах, помогают развитию нашего канала и позволяют понять, что прилагаемые нами усилия не напрасны.